Vērtējums pavisam vienkārši. No viens zaudēt spēle. Esmu noteikti ļoti beidīgs par to, jo braucām kā vienmēr uz Liepāju pēc punktiem. Jo. Jā, mums viņas noteikti vajag tikpat daudz kā Liepājai, ja, kur cīnās vēl pa Eirokausiem, mēs pa izdzīvošanu. Pa lielam noteikti jau, ka jāapsveic Liepāju ar 3 punktiem, ka vēl turpinās viņiem tā cīņa, jo šodien mēs varējām to varbūt tās apstādināt un būt mierīgi viņa piektā vietā. Un mēs arī varbūt tās jau varētu domāt par nākošo gadu, bet sezona turpinās un tas ir labi. Ka esam zem tāda spiediena un ka ir jāspēlē mums. Ar pašadevu šodien esmu noteikti apmierināts, bet nu, ar izpildījumu, teiksim tā, ka nepavisam, jo savā zonā un vidējā blokā, teiksim tā, mēs spēlējām labi, bet neefektīvi. Nu, līdz ar to divi bīstam momenti, tikai standarta situācijas soda sitien, un, kur arī Ošs divreiz pavilk, un tas arī bija viss no mūsu puses. Presings viss spēles garumā, tāds uzstādījums bija no jūsu puses maču garumā? Nu, protams, mēs cenšamies atklāt spēlēt katru spēli un vēl jau vairāk, ja pretinieks ļauj. Un tomēr uzskatām, kad Liepājas komandas aizsargi, teiksim tā, labi, Ziemels, jauns puika sācis spēlēt un tā pašā. Tāpat tās tumšādienie, kas ir Liepājai, reizēm mēdz improvizēt kaut ko, tāpēc tika dots uzdevums maksimāli augstu presingot un gaidīt pretinieku aizsargu kļūdes. Nu, kaut ko sagaidījām. Nezinu, neesmu noskatījies video, vai nebija 11 metru sodasitienas pirmajās minūtēs. Aizdomīgi, it kā Kristians teica, ka tīri pa kājām trāpī, kur neiedeva. Tā kā jautājumi ir, bet uzdevums bija jā, noteikti presingot visu spēli, jo vairāk vēl 0-1 mums to golu vajadzēja. 1, 2, 3, ko arī mēs negolām. Pilvēki, pirmais puslaiks nebija kvalitatīvāks kā otrais, jo otrajā nu, to uzbrukumu palika mazāk un iespējams šis aktīvais presings arī laupīja spēks, vai tā varētu būt taisnība? Es domāju, ka es neuzminēju ar maiņām. Esmu neapmierināts ar pirmo maiņu, kad es nomainīju Ivanu, izlaidu Miku. Un, līdz ar to man tā liekas arī mēs mazāk aktīvi palikāmies vidzonā. Sākām teiksim tā, ka aizsargu savā starpā vairāk ripināt, nevis caur vidu spēlēt. Nu, protams, arī pretinieks aizvēra vidziet. Nu, mēs nepārslēdzamies spēlēt vairāk caur flangiem. Visu laiku bija tik līdz flangam nokļuvām, mēs griezām atpakaļ caur aizsargiem vai vārtsargu. Tā kā, nu, uzskat, ka neizpildīja to, ko vajadzēja izdarīt. Nopelnīts brīdinājums, kas kā to raksturo to epizodu, emocijas, nebija tiesneši virzēja treneru Soliņam brīdinājuši? Mums, man tā liekas, nebija šodien. Nebija? Tas bija Liepājas Soliņam, ja es nemaldos. Jā. Bet nu, tavas emocijas arī bija pamanāmas un jūtamas. Bija tādas pretenzijas spēlētājiem, tiesnešiem, bija par notikumiem laukumā. Noteikti es nekomentēšu tiesnešu darbības, jo tās daudz tiek apspriestas, bet emocijas jau, protams, vienmēr ir pie smagas spēles. Ja? Tā, es neatceros nevienu spēli, kad es būtu bijis mierīgs uz Soliņu. Tā ir daļa no futbola un virslīgā visas spēles mums ir grūtas ar minimālajām uzvarām un tāpat tās arī ar lieliem zaudējumiem. Un tu nevar būt mierīgs. Nu. Tāpēc es domāju, gan arī pretinieku Soliņš tur pelnīt ir tāda zeltnā kartiņa. Varbūt tās mēs šodien mierīgāk, tāpēc viņiem arī 3 punkti. Divas spēles palikuši, kā tie minimālie uzdevumi atlikušajā sezonā? Nu, noteikti abās spēlēs uzvarēt. Не играли мы сегодня хорошо, не играли, это не была хорошая игра, и игра была чисто для результата 3 очка. Сегодня нам кроме 3 очка ничего не интересно было абсолютно, вопрос стоял, как добиться этого 3 очка, только через борьбу, потому что мы знаем, что Тукумс очень боеспособная команда, они очень хорошо играют. В атакующей действии показать, что Серфяшане забили 4 гола, это немало. Не так просто забить РФШ 4, мы это все прекрасно понимали. Но игра так сложилась, что мы могли эту игру не 1-0 сегодня выиграть, а 3-4-0. Потому что у нас хорошие эпизоды были, только 2 эпизода у Титенберга, у Самурказова, то есть Мустафа в первом тайме. Но, к большому сожалению, реализации не было тех моментов, которые мы имели сегодня при таком некрасивом игре. Вот. Ну, заработали 3 очка, это было самое главное. Сегодня мы в гонке, мы
Мы находимся там. Тяжелая картина вырисовывается. Три команды боремся. Вот. За одно место. Три команды. Поэтому я думаю, что ребята молодцы сегодня, что они осознавали во время игры, что нам сегодня надо результат. Дисциплинированно играли для результата. Опять же, это был некрасивый футбол сегодня, но иногда для того, чтобы добиться результата, надо идти на все. Но мы сегодня пошли на все. Непланированная замена была в первом тайме. А переход от натурального поля на искусственное – это совсем другая картина. Мышцы начали чуть-чуть прижимать. Вы видели, что некоторые футболисты уже начали дискомфортно себя чувствовать. Но лучше там играть, чем на таком поле, как мы сыграли с Саудой. Хочу огромное спасибо сказать моему штабу, потому что сегодня мне пришлось на трибуне стоять с учетом перебора желтых карточек. Вот. Очень хорошо отработали, они жили с игроками, были на поле, подсказывали, все было очень, очень хорошо, очень красиво. Поэтому я хочу поблагодарить моего штаба, каждого человека, который находится в моем штабе, потому что они огромную работу сегодня провели и во время игры, и до игры. То есть вот так позитивно все. Спасибо большое. Спасибо болельщикам, которые в таком холодине сегодня пришли, болели за нас, фан-клуб наш. Они нас верят. Это очень ценно для нас, потому что молодые ребята, вы видите, что мы взяли такой курс и начали акцентировать внимание местных лепайских футболистов. Прилично выглядит Рудольф. Это на удивление вообще парень. Такое ощущение, что ничего не боится, встал и играет, для него не существует. Он только-только начинает высшую лигу. Роберт, все остальные молодые ребята, которые у нас есть, дается большой позитив, и мы это понимаем, я, руководители, поэтому позитивный день сегодня такой, хороший, мощный, 3 очка заработали. Спасибо. Zināju, ka pretinieka komanda Mārskvāla futbola, ko viņi pielādēja, ka TFS būtu 4 vārdi, zināju, kad viņi spēja būt vārds. Varēja rezultāts būt 4-0, savas iespējas neizmantojām, jo vairāk reizes bija iespējas pirmajā puslaikā arī. Skaidrs, ka uz tādu laukuma grūti spēlēt, vēl grūtāk būtu jābūt iespēlē uz šo laukumu, kur mēs par tautu spēlējām. Liels paldies faniem, liels paldies atbalstītājiem, kad viņi vēl tribīnē dzirdami un atbalsta mūsu vietējos spēlētājs arī. Un liels prieks par mūsu vietējiem, par Rūdi, par Robertu. Tā kā treneris atzīst arī, ka mēs vēl joprojām esam sacensībā par Eiropkausiem un grūti cīņas vēl priekšā, bet paldies par šo spēli. Удается ли в таком матче, когда в трибуне сидите, подсказать и дать какие-то информации тренерскому корпусу? Очень тяжело на самом деле находиться на трибуне. Очень тяжело. Это катастрофа, когда твоя команда играет, а ты находишься на трибуне. В какой-то момент я подумал, что позвоню через телефон, скажу, какие-то замены сделать. Несколько раз достал телефон, честно говоря, хотел позвонить, и чтобы за меня сделали. Но я это не сделал, потому что я понимаю, что это нельзя через телефон позвонить своему штабу. Вот. Поэтому я это не сделал, не звонил моему штабу. Они сами принимали решение, кого заменить и что делать. А так, конечно, очень тяжело. Частично вы ответили, может быть, некрасивая игра, может быть, и повлияла частично поле и переход с натурального на искусственное? Это тоже, но 10%. На самом деле с Тукумсом очень тяжело играть. Они очень компактно играют. Всегда такие заряженные ребята. Ну, если это можно назвать, что это тукумские ребята. Потому что мы видим, что там очень много игроки в Серфеша, там Рига, Ауда. То есть, ну, дело не в этом. Дело не в этом. Они сегодня выглядят хорошо. Они борются на футбольном поле. И я считаю, что это абсолютно правильно. Самое главное, чтобы на поле одевают люди тукумскую форму и выходят под именем Тукумс. Да? То есть вот эти, в прошлый раз я говорю, что и повторяю, что эти стереотипы Лепая, Тукумс должны обыграть 5-0, 6-0, боже мой, ничего подобного.
поменялся все в нашем чемпионате. Вы результаты видите, кто с кем может проиграть. Это очень хорошо. От этого растет 100% латвийский футбол, когда вот такая интрига и нету, как раньше было, да, там с тех времен с Конту, когда мы играли. Перед игрой уже все знали, что мы обыграем 7-0 или 6-0 кому-то там. Да? Сейчас такого нету. Это очень хорошо на самом деле. После травмы защитника пришлось немножко думать, как перестраивать игру? Этот вопрос, наверное, штабу, потому что я не участвовал в этих заменах и все вот это дело. Ну, как вы видели, как команда перестроилась? Ну, я думаю, что мои мысли были точно такой же, что точно такой же, как мой штаб сделал эти замены и перестановки. Можете ли сказать, что первый тайм был хуже, чем второй? Второй уже Тукумс практически не мог сделать ничего впереди. Да, опять же, спасибо штабу, потому что они сделали перестановку. Первый тайм 4-4-2 мы выглядели, видели, что проигрываем подборы. И второй тайм начали играть через нижнего опорного. Сделали тройку в центре и, в принципе, подбирали уже все мячи и взяли мяч под контроль. Да. Но, опять же, Тукумс – это та команда, которая не дает играть хорошо. Ну, чтобы ты комбинировал, не дают они это делать, потому что ребята молодые, компакт идет, идет борьбу, каждый мяч борется, идет все время стык, не боятся. То есть, это та команда, против кого мы их в этом году три раза обыграли. И все три матча были вот такие. Хотя первый тур мы их 3-0 обыграли там, если я не ошибаюсь. Да. И все три тура были вот так, борьба на футбольном поле. И мы знали это, в принципе, изначально. Как путь в Даугавпилс? Непростая игра ждет. Что вы ожидаете? К большому счастью, я уже буду с ребятами внизу. Ожидаю точно такой же, как сегодня. Это искусственное поле. Качество еще хуже, чем у нас. У нас хорошее искусственное поле, на самом деле. Повезло в этом плане. Точно такая же борьба будет, а у них своя задача, чтобы они не вылетели, чтобы они не попали внизу. У нас своя задача вверх, поэтому там никогда никого не было просто, никому. Я там сам работал в свое время много лет, и я знаю, что там какой дух, там вот это все, вот, даугавпилсский футбол. Поэтому, конечно, легко не будет, но жалко, что Додо пропускает игру. Вот это очень жалко, но мы будем думать, как там перестроиться, как поставить для того, чтобы достичь результата. На сегодняшний день у нас, тем более на таких полях и в концовке, когда уже команда устает, как заработать 3 очка, будем думать. У нас неделя есть, восстановиться успеем и успеем думать, как и что.